Богданки ТВ. Да, привет, Тимур. Сегодня мы идем в город мастеров. Ты знаешь, что это такое? Да, это парковичей, короче. Ну что, Тим, побежали в город? Да, побежали. Сейчас мастер-класс, да, будет? Держи за рукоятку, за это вот так. Отпускай. О, какой ты молодец, попал. Сначала нам нужно в виде шалаша построить костер. Вот. Смотрите, как шалаш выглядит. Да, ну или, да, вы себя можете. Вот. Ходи. С этой стороны. Да, у тебя получилось? Да. Угу. Теперь давайте научимся разводить костер. Мы можем направить на бревно. Здесь вот видите, лучики появляются. Да, давайте по очереди. Направляем на бревно. И чтобы луч от солнышка попадал в стекло. Вот, получается, да? Вот. У нас здесь работает животновод, агроном и пчеловод работает. Сначала нужно убрать листья. Вот таким вот образом. Так, вот. Собрать морковки. Потом посчитаем, сколько собрал. О, а сколько их у тебя тут? Целый килограмм, да? Так, давайте теперь втроем будем собирать у курочки яички. Какие видите, собирайте. А кто у нас вылупится потом из яиц? Курочки. Цыплята, да? Потом уже они вырастут. Нил? Зорька. Зорька будет. Пойдемте теперь возьмем яблоко вот отсюда. Вот, на прямую ладошку кладите. И давайте ей. Вот. Нужно аккуратно, чтобы она пальчики не откусила, да? Она же не видит, когда ест. Смотрите, у нас здесь улей. В нем кто живет в улье? Давайте. Пчелы. Пчелы. А что они собирают? Мед. Мед. А откуда они его собирают? Достают? Из цветов. Да, из цветов. Там они опыляют их, потом приносят в свои соты и складывают вот в эти соты, и получается мед. Еще у них есть жало, да, острое. Зачем оно нужно? Когда их зелень. Да, если их разозлить, то они могут ужалить. Поэтому пчеловод берет маску, так, надевает ее на голову, чтобы не пострадать, да? Все, наверное, они улетели уже, можно открывать. Так, положим. Вот, открываем крышку и смотрим, что у нас там лежит. Здесь лежит подушка, чтобы пчелы не замерзли, да? Внутри пусто у нас. Есть вот такие вот секции, с медом есть, здесь пустые секции. Так вот выглядят они без меда. То есть, когда еще нет меда, они вот такие вот струнки. Потом пчелки прилетают, делают основу под соты, да? И складывают туда мед. Здесь халат. Магазин. Пойдем. Вот внутри халата. Здесь написано супермаркет. Значит, то, что вы работаете в супермаркете сейчас. Так. Тимур, иди одевай халат. Давай. Ручки в сторону. Ой. Вот, да. Ручки в сторону. Так, привет, как вас зовут? Юля? И Ваня? Отлично. Сейчас мы в магазине, я вам халат дам. Давайте пакет повесим. Вот, аппарат загрузился. Твоя задача нажимать на кнопку и тыкать вот штрих-код. Тыкай. И туда выбирай другой рукой. Молодец. Другой давай. Вот, полосочки. И выбирай. Молодец. Давай. Где Где у нас штрих-код? полосочки? Вот они. Вот. Все. С вами были Богданки ТВ. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки. На наш канал ставьте лайки. Ура!
Ура!